Не позволяй душе лениться, не позволяй душе лениться, чтоб в ступе воду не толочь, душа обязана трудиться. И день, и ночь, и день, и ночь, гони ее от дома к дому, тащи с этапа на этап, по пустырю, по бурелому, через сугроб, через ухаб. Не разрешай ей спать в постели при свете утренней звезды. Держи лентяйку в черном теле и не снимай с нее узды. А коль дать ей вздумаешь поблажку, освобождая от работ, она последнюю рубашку с тебя безжалостно сорвет. Она рабыня и царица, она работница и дочь. Она обязана трудиться и день, и ночь, и день, и ночь.